Лера, э, поздравляем вас с ничьей, проигрывая все-таки в три мяча и отыграться на последних минутах. Поделись, пожалуйста, своими впечатлениями. Не, ну, конечно, приятно, когда проигрываешь три мяча и отыграться за пять минут. Ну, это командные действия, прежде всего, я хочу отметить. И спасибо, что ребята установку выполняли, выполняли правильно до конца, и это сыграло свою ключевую роль, что мы как бы и достигли такого желан желаемого результата. Спасибо. Спасибо. Если не дергать. Игорь, только что поздравили прокуратуру с ничьей. Не знаю, вы все-таки упустили в сегодняшней игре победу, которая досрочно могла вас сделать чемпионами. Наверное, на такой не слишком эмоциональной да, ноте закончили игру. Почему так получилось? Действительно, да, мне сильно приятно закончилось. Вроде хорошо все складывалось так, как мы планировали и по самой игре, и по счету. 4-1 выигрывать такие матчи, конечно, за 5-7 секунд до конца упускать очень не будет. Наверное, рано поверили некоторые из нас. Ну, не кажется ли вам, что... Э Разыгрывать пятого может не надо было. Но после игры, конечно, говорить легче, чем на самом деле. Все-таки как раз пропустили, да, после ошибки. Может быть, это был переломный. Ну был да, один пропустили после ошибки. Но я бы не сказал, что этот мяч был переломным. Еще зазор был два мяча, если я не ошибаюсь. Да. да, это второй забил. Да, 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 да. Ну, надо просто выполнять. Когда я сказал пойти пятого, я сделал определенную установку, что делать. Вот если бы мы это делали, они начали там друг другу этот мяч, мне бы... То есть сами себе принесли, сами виновали. ну Посмотрим еще видео, разберем уже с холодной головой, так сказать. Ну, на самом деле ничего с, э, страшного не случилось, да, для равно. То есть вы э, оставили интригу в чемпионате, ну, да. поэтому на последние на последующие игры просто надо, наверное, настроиться. Да, и да интереснее исправить. играть будет. Так бы, конечно, уже где-то задачу основную решили мы, если бы сегодня выиграли, да. Ну, теперь дальше у нас остались. У нас такая, такая финальная линия. Серии осталось. Такие три игры, четыре. Но ну, вот сегодняшняя, еще же одна игра с прокуратурой, технология, медцентр в общем. Ну, эта игра должна стать хорошим опытом, все-таки проигрывая, Конечно. выигрывая в три мяча, отдавать такие победы. Да, только в таких играх игроки, футболисты учатся. На своем, так сказать, горьком опыте. Ну, что есть, то есть. Все, спасибо.